Игра «Узкий-широкий». Жил зайчик, и было у зайчика два друга – бельчонок и кролик. К бельчонку вела узкая дорожка, а кролику вела широкая дорожка. И решил зайчик отнести бельчонку и кролику гостинчики – яблочки. Взял зайчик красное яблочко и пошел по узкой дорожке к бельчонку. Топ-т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 оп. Пришел зайчик к бельчонку. Привет, бельчонок! Привет, зайчик! Я принес тебе яблочко, бельчонок. Спасибо большое, зайчик. Зайчик положил яблочко к бельчонку. Говорит, пока, бельчонок, пока-пока, зайчик. И пошел зайчик обратно узкой дорожкой к себе домой. Топ-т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 оп. Взял зайчик теперь зеленое яблочко и понес его по широкой дороге к своему другу кролику. Топ-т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 оп. И пришел кролику. Привет, кролик. Привет, зайчик. Кролик, я принес тебе гостинчик, яблочко. Ой, спасибо тебе большое, зайчик. Положил зайчик яблочко кролику. Говорит кролику, пока, кролик, пойду я к себе домой. Пока, зайчик, до новых встреч. И пошел зайчик обратно той же широкой дорогой к себе домой. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Пришел зайчик к себе домой, довольный. Ну, думает, теперь я тоже пойду что-нибудь покушаю. И пошел.